अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वल्मुरसलाति उर्फ़न फ़लासिफ़ाति अस्फ़न वन्नाशिराति नशरन फ़ल्फ़ारिक़ाति फ़र्क़न फ़ल्मुल्क़ियाति ज़िक्रन नुज़्रन व नुज़रा। इन्नमा तुअदून लवाक़िअ फ़इज़न नुजूमु तुमिसत वइज़ा अस्समाउ फ़ुरिजत वइज़ल जिबालु नुसिफ़त वइज़र रुसुलु उक़्क़ितत। इन आयात का तर्जुमा है कि कसम है पै ब पै भेजी जाने वालियों की, फिर बहुत तेज़ रफ्तार हो जाने वालियों की, और पैगाम को अच्छी तरह नशर करने वालियों की, फिर वाज़े फ़र्क करने वालियों की, फिर इंतबाह करते हुए सहीफ़े फेंकने वालियों की, हुज्जत या तंबीह के तौर पर यकीनन जिससे तुम डराए जा रहे हो लाज़मन होकर। Хазур говорит, что перевод этих аятов таковой: клянусь посылаемыми один за другим, затем сильно дующими и распространяющимися распространением, и различающими развлечением, и передающими напоминание для оправдания или предостережения. Воистину то, что обещано вам, несомненно свершающееся. И когда звезды померкнут, и когда небо будет разверзнуто, и когда горы будут развеяны, и когда посланники достигнут назначенного времени своего. Аяты из суры Аль-Мурсалат со 2 по 12. Хазур говорит, в этих аятах содержится предсказание о распространении ислама во времена святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним и во времена его подвижников. Это предсказание полностью исполнилось. В этих аятах содержится также пророчество о пришествии человека, который горячо и искренне любил святого пророка, мир и благословение Аллаха пребывают с ним, то есть обетованного Мессии имама Махди, и о его времени.
В это время та богобоязненность, которая была у мусульман во времена сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, была утрачена, а обетованный Мессия, мир ему, восстановит утраченные честь и достоинство ислама. इन आयात में बयान करदा कुछ पेशगोइयाँ भी हैं जो हम इस ज़माने में पूरी होती देख रहे हैं और देख чуке हैं. Эти аяты указывают на истинность и правдивость обетованного Мессии, мир ему, и на то, что его община будет развиваться и идти по пути прогресса. Некоторые из пророчеств, которые содержатся в этих аятах, уже сбылись, а исполнение других пророчеств мы увидим в будущем, инша Аллах, если Аллаху будет угодно. Это слова такого Бога, который является властителем небес и земли, и который самый правдивый из правдивых. Таким образом, наш Бог — это такой Бог, который всемогущий, всевластен, который в это время, в наше время, своей властью и могуществом производит духовные преобразования в мире. И Он будет где-то делать так же и в будущем. Но мы также должны стремиться участвовать в этом духовном преображении мира, говорит Хазур. И для того, чтобы стать частью этого предопределенного Всевышним Аллахом духовного преобразования мира, мы должны произвести эти духовные преобразования в самих себе и стать обретающими те милости, обретение которых Всевышний Аллах связал с пришествием обетованного Мессии и имама Махди, мир ему. И Всевышний Аллах в это время явил знамение своей помощи обетованному Мессии, мир ему. जिससे हम में से हर एक हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बेसत के मकसद का हिस्सा बनकर उन इनामात को हासिल करने वाला बन जाए. И об этом говорится в священном Коране следующим образом. Клянусь посылаемыми один за другим. Сура Аль-Мурсалат, аят 2. इस ज़माने में जो अपनी ताइदात के साथ जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के हक में निशानात दिखाए हैं, दिखा रहा है. Эти знамения помощи Всевышнего Аллаха, обетованному Мессии и его общине, которые в наше время являются посредством ангелов, начались еще во времена самого обетованного Мессии, мир ему. И та весть, которую принес обетованный Мессия, мир ему, была вестью доброты, чистоты, высокой морали и нравственности, а также богобоязненности. Это была весть о том, что эти качества распространятся среди людей и установятся в мире. И посредством сподвижников обетованного Мессии, мир ему, эта весть распространилась во всем мире. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के सहाबा के ज़रिए भी ये फैला. वो पैगाम जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जब दावा किया, когда обетованный Мессия Махди, мир ему, объявил о своем притязании на то, что он послан Богом с этим благовестием, то многие люди отвергли его, и поднялась целая буря противодействия ему. बल्कि मुखालफत Но постоянные знамения Всевышнего Аллаха в поддержку обетованного Мессии, мир ему, его доводы, которые на самом деле также являлись знамениями Всевышнего Аллаха, несмотря на все противодействия, постепенно привели к тому, что люди с чистой душой начали входить в лоно общины обетованного Мессии, мир ему. И количество последователей обетованного Мессии, мир ему, достигло сотен тысяч еще при его жизни. मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की जमात में शामिल करना शुरू कर दी और आपकी ज़िंदगी में जमात लाखों की तादाद तक पहुँच गई. बस खुदा ताला Когда Всевышний Аллах не спосылает своих посланников, Он делает так, что та весть, с которой они бывают посланы в мир, постепенно распространяется. А затем количество последователей этих посланников многократно возрастает.
Сначала число последователей, сначала Божьи общины имеют ограниченные ресурсы и возможности для распространения вести посланников, но затем Всевышний Аллах сам увеличивает эти ресурсы и возможности Божьих общин. Количество знамений в подтверждение истинности пророков также увеличивается, как это мы видим из жизни обетованного Мессии, мир ему. Число знамений, которые Всевышний Аллах открывал обетованному Мессии, мир ему, в конце его миссии, было больше, чем в ее начале. И об этом свидетельствуют не только его последователи, но и его противники. Например, знамение чумы, о которой пророчествовал обетованный Мессии Махди, мир ему, и которое неожиданно появилось сначала в одном месте, а затем охватило всю Индию. Но он сказал о том, что некоторые из знамений, подтверждающие его истинность, о которых ему сообщил Всевышний Аллах, будут исполнены после того, как он покинет этот бренный мир. И эти знамения действительно появляются, и они теперь помогают общине. Проявлением второго знамения могущества Аллаха является возникновение эпохи его халифата. И в эту эпоху, говорит Хазур, вы увидите исполнение этих предсказанных знамений. И в эту эпоху вы увидите исполнение этих знамений. Мы видим, что Всевышний Аллах, как Он и обещал, для распространения благовестия обетованного Мессии, мир его, даровал нам и средства, и возможности. И это является обычаем Всевышнего Аллаха, что некоторые из обещаний Он выполняет при жизни пророков, а некоторые после их кончины. Но то, что им обещается, является предопределением Всевышнего Аллаха. И это обязательно исполняется. Всевышний Аллах говорит об этом в Священном Коране так. И если даже мы уведем тебя, то воистину мы им отмщающие. Сура Аз-Зухруф, аят 42. जो इलाही तकदीर का हिस्सा होते हैं वो ज़रूर पूरा होता है। जो कुरान करीम में अल्लाह ताला ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी फरमाया था। अल्लाह ताला फरमाता है फ़इम्मा नज़हबन्ना बिका फ़इन्ना मिन्हुम मुंतक़िमून, बस अगर हम तुझे ले भी जाएं तो इनसे हम बहरहाल इंतकाम लेने वाले। Таким образом, когда Всевышний Аллах что-то говорит о противниках пророков, то это обязательно исполняется. Если они не прекращают своих противодействий пророку и его общине, если для них предопределено Божье наказание, то если Аллаху бывает угодно, оно обязательно и происходит. И это происходит при жизни самого пророка или после его кончины. Точно так же, если Всевышний Бог пророчествует о благовестии или о победах, то это обязательно выполняется. Некоторые из этих событий происходят при жизни пророка, а другие после его смерти. Поэтому, когда святой пророк Мухаммад, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сообщил Сураку о благовестии о том, что последний оденет золотые браслеты Хасрова, правителя Ирана, то на самом деле в этом пророчестве было пророчество о победе ислама, которое было исполнено в период второго праведного халита Хазрата Умара, да будет доволен им их Аллах, когда Сурака действительно надел на свои руки золотые браслеты Хасрова. Вначале благовестие пророков распространяется медленно, но потом, по предопределению Всевышнего Аллаха, область этого распространения постоянно увеличивается. И когда область распространения благовестия возрастает, то предопределение Всевышнего Аллаха создает для пророка и его общины наилучшие обстоятельства, гораздо более хорошие, чем это было прежде.
И при этом возможности для распространения благовестия также увеличиваются. Нам надо помнить о том, говорит Хазур, что Всевышний Аллах не является тем, силой которого ограничен. И если ему угодно, то он может выполнить все свои обещания, даровать победу пророка и общине еще при жизни пророка. Но Всевышний Аллах желает, чтобы будущие последователи пророка также стали участниками этих побед и теми, кто обретет его милости. उस ज़माने में और ज़िंदगी पूरा कर दे, कर सकता है, लेकिन अल्लाह ताला चाहता है कि बाद में आने वाले भी современные средства связи требуют от нас правильно их использовать. Правильно используя их, мы идем следуем путем сподвижников, становимся помощниками имама времени. Будучи его помощниками, мы продолжаем его миссию. Воспринимая современные средства связи как благословение от Аллаха, мы должны использовать их только для служения религии. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране и распространяющими распространение. Здесь идет речь о распространении той вести, с которой Всевышний Аллах не спаслал святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И эта совершенная религия, то есть ислам, пребудет до скончания мира. Для оживления религии в наше время Всевышний Аллах послал обетованного Мессии Махди, мир ему. И в наше время, время широкого распространения знаний и информации, Всевышний Аллах даровал людям современные средства связи. Тех средств связи, которые сейчас есть у нас, не было у сподвижников святого пророка Мухаммада. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но несмотря на это, они выполняли свою обязанность проповедования ислама. Эти современные средства связи, которые мы сейчас имеем, были предопределены для времени истинного слуги святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. То есть для обетованного Мессии и имама Махди, мир ему. И в Священном Коране содержится пророчество об этом времени. И когда книги будут распространены. Сура Таквир, аят 11. बस खुदा ताला ने इस नशर के इस ज़माने में जदीद तरीके मुहैया फरमा दिए हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के पास आजकल के वसाइल और जदीद तरीके मौजूद नहीं थे। इसके बावजूद उन्होंने तबलीग इस्लाम का हक अदा कर दिया। आजकल हमारे पास ये तरीके मौजूद हैं और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम सादिक़ के ज़माने में ये मुक़द्दर थे। अल्लाह ताला ने इसकी पेशगोई भी फरमा दी थी। ये आयत है, ये पेशगोई है जिसका जो दूसरी जगह इस तरह जिक्र है। अल्लाह ताला फरमाता है वाइज़ा सुहुफ़ु नशरत। Таким образом, эпоха обетованного Мессии, мир ему, является эпохой распространения книг. Поэтому обетованный Мессия имам Махди, мир ему, оставил для нас целое море знаний, рухани хазаин, духовных сокровищ. Эти духовные сокровища начали распространяться еще при жизни обетованного Мессии, мир ему. И после его смерти его сподвижники сыграли очень большую роль в распространении этих духовных сокровищ. Читая воспоминания сподвижников обетованного Мессии, мир ему, мы видим, что они давали его книги людям, и эти книги оказывали очень благотворное влияние на этих людей. Эти люди входили в лоно Ахмадията. Сподвижники обетованного Мессии, мир ему, занимались распространением книг обетованного Мессии, мир ему, с полной самоотдачей, подобно тому, как сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним в первые века ислама, распространяли весть ислама, и благодаря этому они стали возлюбленными Всевышнего Аллаха, и он приводит их в качестве примера людям и верующим. Сподвижники обетованного Мессии, мир ему, в деле распространения ислама сыграли такую же роль, какую сыграли сподвижнику святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И благодаря этому они обрели приближение ко Всевышнему Аллаху.
हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा वाला किरदार अदा किया, जिससे ये लोग भी अल्लाह ताला को कुर्ब पाने वाले बन गए। आज खुदा ताला ने इन किताबों को नशर करने के और इस्लाम के मुखालफीन के जवाब देने के पहले से ही बढ़कर ज़राए मुहैया फरमा दिए हैं जो तेज़ तर हैं। किताबें पहुँचने में वक्त लगता था, अब तो यहाँ पैगाम नशर हुआ और वहाँ पहुँच गया। यहाँ किताब प्रिंट हुई। В наше время Всевышний Аллах для распространения исламских книг и для ответа противникам ислама дал нам больше возможностей в виде современных средств связи, которые имеют очень большую скорость распространения информации. И если раньше для распространения книг требовалось очень много времени, то в наше время, если кто-то скажет о чем-то, то это сразу становится известно на других концах земли. И если где-то издана книга, то люди, находящиеся на другом конце земли, могут прочитать эту книгу. Сейчас книги обетованного Мессии, мир ему, Священный Коран и другие исламские книги очень быстро распространяются посредством интернета и других современных средств связи. Та скорость, которой обладают современные средства связи, сегодня так высока, какую мы даже не могли себе представить несколько лет назад. Используйте же эти возможности, говорит Хазур, которые Всевышний Аллах нам предоставил для защиты и распространения вести ислама. И благословением Аллаха является то, что Он дал нам современные средства связи и облегчил нам возможность распространения истины ислама. Наши стремления должны быть такими, чтобы мы не тратили время на бессмысленное использование современных средств связи, а правильно используя их, стали частью той группы людей, которые распространяют весть Мессии, обетованного Мессии, пророка Мухаммада. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Мы можем стать частью той группы людей, о которых Всевышний Аллах сказал в Священном Коране, и распространяющими распространением. На встрече с сотрудниками Ахмадийского мусульманского телевидения, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Я сказал им, что где бы ни работал сотрудник телевидения нашего, он способствует донесению вести обетованного Мессии, мир ему, до всех уголков земли. И Всевышний Аллах сам делает это дело в соответствии с теми словами, которые он сообщил обетованному Мессии, мир ему. Я донесу твое благовестие до всех уголков земли. И для того, чтобы донести это благовестие до всех уголков земли, Всевышний Аллах создал необходимые для этого средства. Это является предопределением Всевышнего Аллаха. И существующие сегодня в мире современные средства коммуникации свидетельствуют об этом. Если мы работаем с той мыслью, что проповедуя ислам, мы обретаем приближение ко Всевышнему Аллаху, и мы видим проявление этого, то мы истинно выполняем свои обязанности. Когда сотрудники Ахмадийского мусульманского телевидения постоянно следят за тем, выполняют ли они толком свои обязанности или нет, то это означает, что они понимают то, какое положение они занимают, и они действительно уделяют выполнению своих обязанностей большое внимание. Просто стоять за телекамерой, выполнять техническую работу или вести как-то программу, этого недостаточно. Выполняя обязанности, которые возложил на нас Всевышний Аллах, мы должны при этом уделять внимание поклонению Всевышнему Аллаху. И для выполнения любого дела наилучшим образом сотрудник мусульманского ахмадийского телевидения всегда обращается за помощью к Всевышнему Аллаху. И действуя в соответствии с процитированным аятом Священного Корана, то есть и распространяющими распространением, он больше уделяет внимание тому, чтобы следовать по стопам сподвижников обетованного Мессии. Мир ему. बल्कि फिर अल्लाह ताला का हक अदा करने के लिए इबादतों की तरफ भी तवज्जो होगी। हर काम के बेहतर इंजाम के लिए खुदा ताला की तरफ झुकाव होगा।
Вместе с повышением своего духовного уровня эти сотрудники все больше и больше помогают Мессии Всевышнего Аллаха. И Он, Аллах, стремится распространить весть Мессии, иншаллах. Все это относится не только к сотрудникам мусульманского ахмадийского телевидения, но и ко всем членам общины. И каждый член общины должен выполнять свои обязанности в деле распространения вести Всевышнего Аллаха, подобно тому, как это сделали сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ними. या कुछ लोगों की टीम बना दी जाती है बस वेबसाइट पर जवाब देने के लिए उन तक ही महदूद नहीं है. И если до сегодняшнего дня мы не ощущали важности этого, то сейчас пришло время, когда мы должны пробудить в себе это чувство и потребность делать это, потому что время все больше и больше подталкивает нас к этому, то есть к необходимости использовать современные средства коммуникации для распространения вести ислама. Хотя окончательный аргумент истины Ахмадията уже приведен, но несмотря на это, каждый из нас должен выполнить свой долг в распространении вести обетованного Мессии имама Махди, мир ему. И если каждый мусульманин Ахмади будет выполнять свой долг в распространении этой вести, то скоро мы увидим те духовные преобразования, которые действительно произойдут в мире. अपना किरदार अदा करने की कोशिश करे तो इंशाअल्लाह ताला जल्द ही हम एक इनकलाब देखेंगे. Далее Всевышний Аллах говорит в Священном Коране и различающими развлечения. И это означает, что, используя современные средства коммуникации для проповеди ислама, каждый мусульманин Ахмади является одним из различающих развлечений. Те служители Ахмадията, которые трудятся над распространением вести обетованного Мессии, мир ему, посредством интернета и посредством печатных изданий, которых мы не видим в программах мусульманского ахмадийского телевидения, тоже являются одними из различающих развлечений. Эти служители Ахмадията тоже являются частью той системы, которая распространяет по всему миру ахмадийские книги и ахмадийское исламское благо. जो ये काम सर अंजाम दे रही है उस निज़ाम का हिस्सा हैं जो दुनिया में ये सहीफ़े और कुतुब नशर कर रही हैं, जो नेकी की बातें फैला रहे हैं. आज दुनिया में इस नई इजाद की वजह से खेल कूद और लग़वियात की तशहीर भी हो रही है. Сейчас в мире посредством использования современных средств коммуникации распространяются многие бессмысленные и бесполезные игры и забавы. Но, с другой стороны, есть одна группа людей, являющихся слугами Всевышнего Аллаха и Мессии Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, которые стремятся распространить весть Всевышнего Аллаха по всему миру. Хотя существуют и другие каналы, которые распространяют весть ислама по миру, они занимаются этим какое-то ограниченное время. И из-за того, что они не приняли имама времени, который является мудрым и справедливым судьей, они иногда делают такие толкования ислама, которые искажают смысл учения ислама и сам его дух. Например, они проводят программы «Вопросы и ответы». И мне сообщили, что в одной из таких программ один из так называемых богословов сказал, что в Коране содержится повеление Всевышнего Аллаха женщинам закрывать только грудь, но нет повеления закрывать голову. Однако в этом священном Коране есть очень ясное повеление. Эти так называемые богословы говорят также, что повеление о хиджабе относится только к женам святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако в том же самом аяте, где говорится о женах святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорится и об остальных верующих женщинах. Таким образом, такие богословы дают неправильные толкования священного Корана и проводят нововведения и выдумывают всяческие увертки, чтобы не выполнять повеления Аллаха и требования ислама. Таким образом, эти люди искажают саму суть и дух исламской религии. Истинным учением ислама является то, которое распространяется истинным слугом святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то есть обетованным Мессией и имамом Махди, мир ему, который является самым справедливым и мудрым судьей нашего времени.
Учение обетованного Мессии, мир ему, является тем учением, которое различает между истиной и ложью, между правильным и неверным, между религиозной истиной и нововведением. Истинное толкование этого аята и различающим развлечением является дело обетованного Мессии, мир ему, который является справедливым и мудрым судьей. Мы должны выйти из-под влияния мирской атмосферы этого мира, говорит Хазур, и войти в атмосферу истинной духовности. И мы должны обладать тем высоким уровнем духовности, который обетованный Мессия, мир ему, вдохнул в своих последователей. В противном случае между нами, мусульманами Хади и мусульманами не Ахмади, не будет никакой разницы. Разница между нами будет только тогда, когда вместе с проповедью ислама и духовными собраниями, которые мы проводим, в нас самих будут происходить духовные преобразования. Мы должны контролировать свой нафс, то есть темную сторону своей души. Мы должны понимать то, чему мы учим других, и действовать в соответствии с этим, и показывать другим свой личный пример и образец. И тот прекрасный образ ислама, который предоставил нам обетованный Мессия, мир ему, является тем же самым образом ислама, который представил в свое время святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И нынешний мир, и мы все нуждаемся в этом истинном образе и истинном духе ислама. Относительно проповеди, я, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, хочу сказать, что мы составили программу по распространению брошюры, состоящую краткую информацию об Ахмадийской общине и о том учении любви и симпатии к людям, сочувствия к людям, которые дал нам обетованный Мессия, мир ему. Мы распространяем эти брошюры в Великобритании и некоторых других странах мира и получили очень хорошие результаты. Когда община США начала распространять эти брошюры, то она высказала опасение, что, возможно, это мероприятие не будет успешным. Однако люди с удовольствием брали эти брошюры и говорили, что о таком понимании ислама они слышат впервые. Многие известные журналисты написали об этом в своих журналах и газетах. Среди них были такие известные журналы, которые ежедневно выходят тиражом сотни тысяч экземпляров. Мы раздали несколько тысяч этих брошюр, но посредством этих средств массовой информации информация о наших общине дошла до миллионов людей. То есть этот способ распространения информации о нашей общине является очень эффективным. Некоторые люди сначала отказывались брать эту брошюру, но когда им было сказано, что наша весть не является той информацией, о которых вы думаете, а является вестью любви, сочувствия и братства, то они с удовольствием брали эту брошюру. И разница в нашем проповедовании и в том, как проповедуют другие, заключается в том, что мы делаем это согласно тому, чему нас научил имам эпохи, обетованный Мессией Махди, мир ему. Один мусульманин Ахмади пишет мне, что он дал брошюру одной женщине, она гневно сказала: «Что ты хочешь сообщить мне? Не о том ли, что произошло 11 сентября? Разве ты не один из них?» Он спокойно ответил: «Нет, мы не из таких, мы из другие». После этого она взяла брошюру, прочитала ее и похвалила то, что в ней написано. Таким образом, наше благовестие отличило добро от зла. Куда бы ни дошла весть Ахмадията, истинного ислама, эта весть отличает добро от зла, и людям становится ясна эта разница. Наше благовестие отличило истинный ислам от искаженного образа ислама. И таким образом мир узнает, что такое истинное учение ислама. Из-за таких и подобных случаев в нашей молодежи проявляется смелость в проповедовании и в донесении вести Ахмадията до людей. В США наша молодежь поначалу стеснялась распространять весть ислама. Но во время собрания Худам аль-Ахмадия, это молодежная организация Ахмадийской мусульманской общины, на котором присутствовали молодые люди, которые уже имели опыт публикации в газетах, они составили план проповедования и начали действовать в соответствии с ним. Таким образом, они избавились от своего комплекса неуверенности и начали действовать уверенно.
А комплекс неуверенности у них появился от того, что они слышали много плохого об исламе от тех людей, которые совсем ничего не знают об исламе, и поэтому говорят о нем только плохое. Но затем, когда эти молодые люди услышали свою похвалу в адрес ислама, после того, как они донесли до людей весть Ахмадията, истинного ислама, у них появилась уверенность в своих силах, и они начали более активно заниматься проповедью. И инша Аллах, Он откроет для нас новые пути проповедования. गलत बातें सुनते हैं उसमें नौजवानों में जिनको पूरी तरह इल्म नहीं इस्लाम का जानते नहीं, हमारे नौजवान भी ऐसे हैं, तो उनमें एहसास कमतरी पैदा हो जाता है। तो बहरहाल गैरों के मुंह से तारीफ सुनकर फिर उनमें एतमाद पैदा हुआ। Я не говорю, что на этом наше дело закончилось. После этого нам нужно сделать следующий шаг и передать людям более подробную информацию об исламе. Говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Мы должны подумать о том, что мы должны сообщить тем людям, до которых мы уже донесли первую весть об исламе. Один человек из Канады написал мне, говорит Хазур, что они тоже распространяют эти брошюры. И он пишет, что было бы более эффективно, если бы СМС-сообщения с вестью об исламе приходили из Индии. Здесь возникают вопросы, говорит Хазур. Кто будет этим заниматься? Куда они будут отправлять эти СМС-сообщения? Откуда они возьмут телефонные номера? И даже если они найдут эти телефонные номера, то здесь могут возникнуть проблемы с законом из-за того, что люди могут выразить свое неудовольствие в связи с получением этих непрошенных СМС-сообщений. Таким образом, говорит Хазур, даже если этого человека, который написал мне это письмо, и были добрые намерения, то этот план не будет таким эффективным, как личные встречи с людьми и вручение им брошюры с вестью ислама. Потому что, когда вы лично встречаетесь с людьми, они видят то, какими вы являетесь сами, и между вами устанавливается личный контакт. После того, как этот контакт установлен, у вас открываются большие возможности для проповедования. Распространение брошюр является хорошим делом, но просто дать контактную информацию о миссионерском центре общины и потом ждать, придет человек или нет, этого недостаточно. То есть до тех пор, пока мы не установим с людьми личный контакт, не приложим свои личные усилия в деле проповедования и не будем предлагать людям свою литературу, наше проповедование не будет неэффективным. Да, конечно, некоторые фирмы практикуют СМС-рассылки в качестве рекламы, но, по-моему, говорит Хазур, это не подходит для проповедования ислама. Потому что мы сможем эффективно проповедовать людям только после того, как наш личный контакт с ними будет прочным. Я хочу сказать также, что, как мы знаем в Пакистане, а также в некоторых других мусульманских странах, проповедование Ахмадията истинного ислама запрещено законом. Но в тех странах, в которых это не запрещено, мы должны вести более широкую кампанию по проповедованию Ахмадията и представить нашу общину в гораздо большем объеме, чем мы делаем. И не надо считать достаточным то, что в некоторых странах раздаются тысячи или десятки тысяч брошюр об Ахмадияте и истинном исламе. Это дело надо продолжать и расширять. А тем людям, до которых уже дошла первая весть об Ахмадияте, надо передать следующую часть этой вести. И в этой работе должна участвовать вся община. Как я уже сказал, говорит Хазур, благодаря распространению этой брошюры новость об этом была опубликована не только в Америке, но и в других странах. И таким образом весть Ахмадията, то есть весть обетованного Мессии Махди, мир ему, дошла до миллионов людей. Таким образом, мы должны продолжать делать это дело и делать его все большем и большем масштабе. Предостережение, говорит Хазур, тоже является одним из важных дел пророков. И сам Всевышний Аллах говорит нам об этом. После смерти пророков их последователи должны продолжать предостерегать людей. Иногда становится очень важным сообщить миру об этом и предостеречь людей, и призвать их убояться Всевышнего Аллаха. И Всевышний Аллах говорит об этом, и передающими напоминания.
Если передающие весть Аллаха станут в числе предостерегающих, то они станут делать то дело, которое является одним из важных дел истинных последователей пророков. Так что после передачи первого благовестия необходимо передать следующую весть, потому что это является обязанностью каждого истинного последователя пророка. Это необходимо делать для того, чтобы мир, который идет по неверному пути, был спасен. Важной обязанностью Божьих общин является спасение мира от пропасти огня. И мы всегда должны прилагать для этого все свои усилия. И второй частью этой вести является то, о чем Всевышний Аллах говорит так: для оправдания или предостережения. Если они, те, кому передается весть Аллаха, не уверуют, то их может охватить наказание Всевышнего Аллаха. Об этих двух аятах священного Корана обетованный Мессия мир ему говорил так: знамения пророка, говорил он, различают верующего от неверующего. Когда люди поймут, на чьей стороне истина, в повиновении этому имаму или в противодействии ему, и для некоторых это будет доказательством его истинности, и в качестве оправдания их сердце в конце концов признает, что они ошибались. А для некоторых это будет предостережением, и они покаются и прекратят совершать плохие поступки. Иногда сердца людей признают истинность пророка, но их высокомерие и упрямство мешает им принять его. Бывает так, что некоторые люди раскаиваются в своих ошибках и признают пророка, а с некоторыми рассчитывается Аллах, потому что Он дает им отстрочку, но они не раскаиваются и продолжают делать дурные дела. Относительно их дурного конца Всевышний Аллах говорит во многих местах священного Корана. Так, например, он говорит: «Воистину то, что обещано вам, несомненно, свершающееся». Сура Аль-Мурсалат, аят 8. Это означает, что если вы не поверите в это предостережение, итогом вашего отрицания будет не только наказание в этом мире, но и наказание в будущем мире. В то время как пророку Аллах обещает, что победа будет за ним и за его общиной. Это означает, что в словах «то, что обещано вам, несомненно, свершающееся», содержатся две вести. Первая о том, что противники пророков будут наказаны в этом мире или после смерти в мире будущем. Во-вторых, обещание, которое дается пророку и его общине, обязательно исполнится. То есть Всевышний Аллах как бы говорит тем людям, которые не уверовали в пророка, что когда они будут представлены перед Аллахом и скажут о том, что они не знали о пророке или не поняли его, поэтому верни нас в мир, и мы уверуем в твоего пророка, твоего посланника, Всевышний Аллах на это скажет: теперь это невозможно, потому что после смерти никто уже не может вернуться в мир. То, о чем вас предостерегали в мирской жизни, для вас достаточно. Отрицание посланника Бога без всякого размышления является страшным моментом для тех, которые сразу начинают противодействовать посланнику, не думая ни о чем. और नबी और उसकी जमात के लिए ये वादा है कि आखिरी फतह और गलबा उनका है। यानी तुअदून लवाक़े में दो पैगाम हैं, मुखालफीन के लिए भी कि तुम अल्लाह ताला की गिरफ्त में होगे इस दुनिया में अजाब की सूरत में या मरने के बाद, और नबी और उनकी जमात से जो गलबे का वादा है उसके मुतालिक भी फरमाया कि वो भी इंशाल्लाह पूरा होगा। Наше время, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, наше время — это то время, о котором говорится в Священном Коране, и когда звезды померкнут. Сура Аль-Мурсалат, аят 9. Это означает, что у богословов не будет знаний из-за того, что они отвергли имама времени, они будут вводить в заблуждение тех людей, которые слушают их, и они будут лишены того света, который принес имам времени.
Слово «померкнут» означает, что у них не будет никакого света, а тот, у кого нет света, не может никого наставить. Эти люди, муллы-богословы, глубоко погружены в мирское, и им нет никакого дела об обыкновенном Мессии, мир ему, кроме ругани и поминания его плохими словами. अपने पीछे चलने वालों को भी इस रोशनी से महरूम कर देंगे। तो मिसद का मतलब है मिटा दिए जाएंगे। в Рабве, в Пакистане, проходит конференция Хатам ан-Набуват, печать пророков, в которой участвуют известные богословы Пакистана, такие, например, как глава общины Джамати Ислами и другие богословы. Они все до единого произносят плохие слова в адрес Ахмадийской общины и кроме этого ничего не могут сказать. Когда на арабском языке говорится «звезды померкли», то это означает, что богословы утратили свои знания. Или это говорится тогда, когда происходят стихийные бедствия. В нашем случае это означает, что богословы лишены знаний, и вместо того, чтобы распространять свет, они распространяют тьму, и поэтому следующие за ними люди впали в заблуждение. Они не обратили внимания на те предостережения Всевышнего Аллаха, которыми они были предостережены. И это сделал человек, посланный Всевышним Аллахом, то есть обетованный Мессией имам Махди, мир ему. Поэтому они подверглись стихийным бедствиям. Когда стоят очень темные ночи, тогда и свет тех звезд, которые содержат в себе какой-то свет, тоже меркнет. Всевышний Аллах сказал об этом времени так. И когда небо будет разверзнуто. Сура Аль-Мурсалат, аят 10. Во-первых, это связано с миром науки и означает то время, когда будут делаться все новые и новые открытия во Вселенной, и появятся озоновые дыры, и произойдут изменения климата, и в духовном мире это означает приход обетованного Мессии Махди, мир ему. Потому что когда Всевышний Аллах сообщает, и когда звезды померкнут, то есть богословы утратят свои знания и повсюду распространится тьма, то Всевышний Аллах ниспошлет свет посредством своего посланника, обетованного Мессии и Махди, мир ему. И вследствие этого возникает община, получившая свет от этого посланника. आसमान में शिगाफ पड़ जाएंगे। एक तो इसका साइंसी दुनिया से ताल्लुक है। इस ज़माने में नई नई वस्तुओं का भी पता लग रहा है, नई कायनातों का पता लग रहा है। Тогда начинают приходить откровения и вещи и сны от Аллаха, которые приходят к пророку и некоторым из его последователей. Всевышний Аллах как бы говорит: не думайте, что так называемые богословы, муллы этого времени могут стать препятствием для той общины, которая будет создана после прихода посланника Аллаха. Духовная жизнь этих богословов может продолжаться только в том случае, если они признают эту общину, которую посланник Аллаха наполнил светом духовности. क्योंकि इसमें अल्लाह ताला के जब सितारे मान पड़ जाते हैं जब उलमा के эти так называемые богословы и их последователи, говорит Хазур, не имеют никакого значения в глазах Всевышнего Аллаха. Когда эти кажущиеся незыблемыми горы, то есть богословы, начинают противодействовать посланнику и любимым им людям, тогда с ними происходит то, о чем говорится в Священном Коране. И когда горы будут развеяны. Сура Аль-Мурсалат, аят 11. इजहार शुरू होता है अल्लाह ताला की तरफ से नबी को भी और बाज़ उनके मानने वालों को भी। अल्लाह ताला फरमाता है कि ये ना समझो कि जब हमारे फरिश्तादे के आने से रूहानी सिलसिला शुरू होगा तो अवाम रोक बन जाएंगे। ये सिलसिला तो शुरू होगा, हो जाएगा, फिर आगे फरमाया ये उलमा रोक नहीं बन सकेंगे। इन सब की बका इसी में है कि इस रूहानी सिलसिले को तस्लीम कर लें। इन उलमा की
Пусть никто не думает, говорит Хазур, что он защищен от наказания Аллаха, если он имеет большой авторитет у людей, или ему оказывается помощь какой-то арабской страны, которая называет себя защитником ислама, или он обладает поддержкой какого-то западного государства. Потому что если кто-то будет противодействовать посланнику Всевышнего Аллаха и его общине, то ничем не помогут ему поддержка людей, его богатство и его народ. Эти люди, которые считают себя прочно стоящими, подобно горам, будут рассеяны по ветру. Будут рассеяны по ветру даже те, на кого они опираются, и на чью поддержку они рассчитывают. И это является предсказанием Всевышнего Аллаха. И по милости Всевышнего Аллаха мы уже видели такие горы, которые были рассеяны, говорит Хазур. Последний аят этой суры, который я прочитал в начале проповеди, и когда посланники достигнут назначенного времени своего, сура Аль-Мурсалат, аят 12, в этом аяте содержится пророчество о приходе Мессии Махди, то есть будет воздвигнут один человек, в котором воплотятся все пророки, и он будет представителем всех пророков, и о приходе которого пророчествовал каждый посланник, который приходил до него. Все эти пророчества исполнились с пришествием обетованного Мессии, мир ему. Всевышний Аллах назвал его в Откровении борец Аллаха в одеяниях пророков. जब रसूल वक्त मुकर्रर पर लाए जाएंगे, बस ये फिर मसीह मेहदी की आमद की पेशगोई है कि तमाम रसूल लाए जाएंगे, यानी एक शख्स खड़ा होगा जो तमाम रसूलों की नुमाइंदगी करेगा, जिसके आने की पेशगोई обетованный Мессия, мир ему, говорил: в первых 4 частях книги Барахи и Ахмадия Всевышний Аллах сказал обо мне: борец Аллаха в одеяниях пророков. Это Божье откровение означает, что этому смиренному, то есть мне, даровано одно из особых качеств каждого из пророков, которые, начиная с Адама, приходили в этот мир, независимо от того, были ли они израильтянами или нет, а также какая-то часть из особенных событий их жизни. Не приходил ни один пророк одной... чье какое-то особое качество, какое-то особенное событие жизненное, которое не было бы даровано и мне, смиренному рабу Божьему. В моей природе оставила свой след природа каждого пророка. В этой связи Бог сообщил мне и указал на то, что большинство людей нашего времени стали похожи на жестоких врагов всех пророков, которые приступили пределы своей жестокости и противодействия, и подобно тому, как они были уничтожены посредством разнообразных видов наказания, так и люди этого времени также могут быть наказаны Богом. Это поясняет духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, 5-й халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, является предупреждением, которое все еще действенно, потому что есть сходство между людьми, которые противостояли пророкам в прошлом, и людьми нашего времени. В этом откровении Бог сообщает о том, что это время является временем проявления наилучших качеств наилучших людей и наихудших качеств наихудших людей. Если бы Всевышний Аллах не был милосерден, то люди этого времени заслужили бы всех наказаний прежних времен. То есть в это время могут быть объединены все прежние виды наказаний. Одни из народов были наказаны чумой, другие молниями. Некоторые были наказаны посредством землетрясений, некоторые наводнениями. Одни народы были наказаны сильными бурями, а другие проваливались под землю. Поэтому люди нашего времени должны страшиться всех этих наказаний, если они не исправятся, потому что они похожи на тех людей прежних времен, которые были тоже подвергнуты наказаниям. Всевышний Аллах всего лишь дает им отсрочку по своей милости. Духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад Хазур поясняет, слова «борец Аллаха в одеяниях пророков» требуют более подробного объяснения. Всевышний, обетованный Мессия, мир ему, сообщил нам о том, что подобно тому, как Всевышний Аллах оказал помощь всем своим прежним пророкам, также Он окажет помощь и ему.
И то, что произошло в жизни прежних пророков, произойдет и в его жизни. Это означает, что повторение событий из жизни прежних пророков возможно и в наше время, поясняет Хазур. Этот мир содержит все повторения событий прошлого. И в мире всегда рождаются хорошие и плохие люди, подобно тому, как они рождались и в прошлом. В наше время Всевышний Бог пожелал, чтобы Он воплотил и явил в сущности одного человека, образец всех добрых, правдивых и святых пророков прежних времен. И этим человеком являюсь я, говорил обетованный Мессия. Мир ему. В наше время проявились и самые наихудшие примеры прежних времен. Будь это пример фараона или иудеев, распявших Иисуса, мир ему, на кресте, или Абу Джахля, жестокого убийц первых мусульман. Повторение всех этих примеров можно видеть и в наше время. Всевышний Аллах в упоминании о Гоге и Магоге указывает на это. В другом месте обетованный Мессия, мир ему, предупреждая об этом, говорит: «О спящие, пробудитесь! О пренебрегающие, восстаньте! Потому что это время является временем великой духовной революции. Это время для плача, а не для сна. Это время для проявления смирения, а не время для насмешек и отвержения. Молитесь о том, чтобы Всевышний Бог даровал вам возможность увидеть истинный мрак и тот свет, который милосердие Божье уготовило для удаления этого мрака. Вставайте в последнюю часть ночи, чтобы, плача, просить наставления у Всевышнего Аллаха. И не молитесь об уничтожении Божьей общины, поступая несправедливо, и не замышляйте планов об этом, потому что Всевышний Бог не следует вашим ошибочным планам и намерениям, и Он явит вам всю глупость вашего разума и ваших сердец, и Он будет помощником своему слуге. Он никогда не погубит того древа, которое Он, Аллах, посадил собственной дланью. Разве кто-нибудь из вас может уничтожить то дерево, относительно которого он надеется на то, что оно принесет плоды? В таком случае, как тот, кто является всезнающим, всевидящим и милосердящим из милосердных, может уничтожить то древо, относительно которого он ждет тех благословенных дней, когда оно принесет благие плоды. Если вы, будучи простыми смертными, не хотите этого делать, то почему знающий сокровенное, который дошел до глубины каждого сердца, будет делать это? В этой борьбе вы рубите мечом части своего тела. Не суйте же напрасно свои руки в огонь, который разгорится с большой силой и может сжечь ваши руки. Знаете, что если бы это было делом человека, то могло появиться много людей, которые могли бы уничтожить эту общину. Разве, по-вашему, был когда-либо такой человек, который лживо утверждал, что с ним говорит сам Бог, и затем обретал покой и мир за тот период времени, который уже прожил, после объявления своего притязания? Очень жаль, что вы совсем не размышляете и не помните те аяты священного Корана, в которых Всевышний Аллах говорит о своем благородном пророке. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Что если бы он измыслил от его имени даже малейшую ложь, то он непременно рассек бы его сердечную аорту. А может ли кто-либо быть более любим Всевышним Аллахом, чем его благородный пророк? И мог ли он измыслить ложь от его имени и спастись после этого от смерти? И даже более того, он был бы награжден разве многими Божьими милостями? Перестаньте измышлять и не приступайте тех пределов, которые связаны с Божьим знанием, и не упорствуйте в этом. Откажитесь от своих дурных привычек и вступайте на путь боязненности, становясь новыми людьми, чтобы Всевышний Бог был милосерден к вам и простил ваши грехи. Побойтесь же Аллаха и прекратите делать то, что вы делаете. Неужели среди вас нет ни одного разумного человека? Если вы не прекратите, то Аллах придет со своей помощью, и Он поможет своему слуге имаму Махди, и Он уничтожит его врагов, и вы ничем не можете повредить ему. Пусть Всевышний Аллах даст разум людям мира, чтобы они поняли это послание, и чтобы Всевышний Аллах даровал нам возможность и способность распространять эту весть по всему миру, и чтобы мы могли приложить все свои усилия для спасения этого мира, говорит Хазур. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.